Здравствуйте, дети! Здравствуйте! Молодцы, проснулись Несмотря на пасмурную погоду и дождь Честно говоря, у меня прекрасное весеннее хорошее настроение А почему? Потому что среди вас, дети, находится сейчас ну, Я не побоюсь этого слова, наши герои да? В очередной раз мне очень приятно поздравить С <связать> заслуженной победой наших спортсменов, ребят, которые занимаются хортином. Давайте их сейчас поприветствуем. Сейчас, перед тем, как передать слово Юрию Давыдовичу, благодаря которому и произошли эти события, благодаря которому мы и собрались здесь, он сейчас назовет этих ребят и поздравит их. От себя лично я целочная рада и я хочу поздравить этих ребят денежными призами. Это будет им стимул заниматься дальше и достигать э, других побед. И также, и также я надеюсь будет стимул более младшему поколению прийти в этот зал, э, заниматься этим замечательным видом спорта.

Адже вы зараз подивитесь, скільки ще нових ферочок зараз назве Георгий Давыдович. Всем здравствуйте. Я сейчас хочу перечислить наших новых чемпионов Украины. И начнем с самых маленьких. Это Грицак Алексей занял первое место на чемпионате Я думаю, некоторые ребята э, даже первый раз заработали какие-то деньги, не просто им дали родители, поэтому давайте, ребята, так держать.

Завицына Катерина Выиграла техническим нокаутом Завицына Елизавета Да, так, как, поздравляю. Да, да, да. Сегодня Андрей. Достойно сражался, чуть-чуть не повезло. Не <сélок> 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 Все будет хорошо. <сélок> <сélок> Даже майор. Алексей. <плодисмент> Бульман, <плодисмент> да, это очень редкость в их возрастной весовой. <плодисмент> да, третье место. Держите. Поздравляю наших спортсменов, желаю побольше любів в следующей раніше. Я думаю, що не було б цих всіх перемог, якщо б не оця скромна людина, я думаю. В заключение этого поздравления нашим спортсменам хотел бы я еще раз пожелать. Дальнейших побед вам, ребят, напомните одно, все достижения, которые вы достигаете в этом прекрасном виде спорта, всю эту силу, навыки, в первую очередь, вы должны тратить на добро и защищать свою семью, допустим, себя лично, и не давать обижать слабых. Это в первую очередь. Также своему сыну, который занимался, тоже этим занимается, этим видом спорта, тоже достиг каких-то там своих успехов, да, я ему все время говорю одно, и хотел бы пожелать это вам. Настоящий боец никогда не будет ввязываться в драку. Самая главная задача и умение бойца – это уйти из конфликтной ситуации, выйти из ситуации победителем каким образом? Не ввязаться в драку, избежать этой драки. Поэтому, ребята, желаю вам дальнейших успехов, всего вам хорошего. До свидания.